Вытянул небо старик, созерцает улов. Войву, Ставриду, Нентая, Пинк-Флойд и Ветлов. Радостный дед возбужденно пошаркал в избу. Бабка в дырявом корыте лежит, как в гробу. Смотрит на деда печальную мину храня. В это мгновение звучит вечер трудного дня. Жизнь не исправишь уже, как о ней не скорби. Курочка ряба кудахнула вдруг. Let it be. Бабка ворчала в конец, старика разозлив. Вспомнила год, когда Ленин приехал в разлив. В том же году на баркасе пришел Абдулла. Вот когда пропасть впервые между ними легла. Бабка кряхтя поднялась и накрыла на стол. Сухов приперся, просил одолжить ему ствол. Выпил дед горькую, шумно занюхав рукав. Братья Стругацкие заняли весь книжный шкаф. Деда порой бесили причуды жены. Лозунг нелепый ее: жизни дронов важны. Песня бетловская льется по темной избе. Грусть неподдельная слышится в той летерве. Карлсон, гаденыш, надусь, прилетал на беду. Сразу засек золотую рыбешку в пруду. Надя и Женя ее заливную жуют, вновь обретая душевный покой и уют. Вот о березовом соке поют песняры. Бедного деда воротит от черной икры. Бабка сидит, свой платочек в руках теребя. Видно, не нравится ей эта вся летерья. Песня другая старухи была по душе. Так что Ильич напевал ей тогда в шалаше. Пелось в ней что-то про мысли моих эскадрон. Первенца сына принес им приветливый дрон. Новая песня Барыкин запел про букет. Вспомнила бабка, как раньше звалась она Кэт. Часто ей снятся работа в немецком тылу, Месси, Роналду и рация в пыльном углу. Слышится деду: мы ждем перемен, этот Цой. Вспомнил старик, как подвел их Илюха косой. Штилы с Петрухой за дами ушли в камыши, утром, когда в их станицу вошли бурмаши. Что же за всем этим будет? А будет январь, будут наказаны Фокс и горбатый главарь. Ночью Жиглов уведет, не читая со двора. Вот и закончится все, расставаться пора. Тихо в избе, лишь мерцает в ночи монитор. Завтра старик спустит лодку, заправит мотор. Бабка потушит избу, остановит коня. Просто она ожидает, представьте, меня. Спасибо. Алексей Беренин, спасибо, дорогой. Ну что ж.